Здравствуйте. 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 Здравствуйте, Здравствуйте. Здравствуйте. Можно Здравствуйте. ходить? Можно, пожалуйста? Спасибо. Спасибо. Видите, как здесь. Спасибо. Прикрывать двери? Конечно. Мы к вам Слушаю вас. Мы к вам смотрите по какому Скажите. Ознакомьтесь, пожалуйста. Мы хотим передать вам. Смотрите, на, э, не все. Мы хотели бы как бы еще узнать для себя, прояснить такую ситуацию. Почему вы игнорируете и не замечаете вот таких лишних нарушений? это вот проблема, она не один год, вы понимаете, не один год, и просто она не замечается. Вот как, например, посмотрим э, вашу работу по городу, стоят возле каждого столба, ну вот вот такие, э, смотрите, э, как, ну очень много, очень много стоят и останавливают всех подряд, понимаете? То есть, ну это все знают, ага, они. давайте просто не будем э, как бы останавливаться на чем-то. Вот есть проблема конкретно, а ее никто не, за, не замечает. Почему вы ее не замечаете? Просто ответе для э, общественности мы через, чтоб, чтоб чтобы мы, понимали, работу, чтоб мы понимали почему один, почему да слушаю, да вас да, вас. да почему вот такое происходит э, не замечается э, какие вот идут перегрузы какие э, трак, какой транспорт ездить по городу как портятся дороги ну, нет, кто это да да в первую очередь для того чтобы привлечь водителя ну, да, вот именно совершенно да да для я того понял. чтобы привлечь водителя за перегруз используемые транспортного средства, которые не соответствуют требованиям необходимо измерить не совершенно верно. Да. сын, проходит госповед, это, это 100%. Процентов. к сожалению, у нас такого прибора нет. Да. Все. И что делать? Ну, нам, нам, не, и, и, нам, купить вам весы, ну что, ну, что делать? Вот давайте так, значит, да. я не могу их купить. А, вы подавали очередь... какие-то официальные... Потому смертные... что, а, Потому что, в первую очередь, у нас нету бухгалтера. Для того, что, опять же, мы же госучреждение. Для Понятно. того, чтобы купить, необходимо нам разрешение. У нас нет возможности привести. Смотрите, мы выходим на предложение с города, потому что этот вопрос для санкт-петербургских властей часто Здорово. С... Тем более, согласно законодательству, ну, сейчас, с... занят, сейчас занят, подожди, сейчас занят. То есть, народ есть да. владельцы, вот, вот, этого всего достояния. Нет. Угу, хорошо. То есть, если инспектор... Коммунальная, собственность. Коммунальная, собственность. Коммунальная собственность Спасибо. Если мы составим протокол на водителя, он завтра пойдет в суд, он в суде это выговорит. Почему? Потому что э, с жизненного опыта он выдавит, потому что мы не доказали то, что он нарушил правила дорожного движения. То есть согласно 38 статье кодекса, понятно привлечение то есть мы должны по законодательству, по нашему это не Если таких, вас, То я есть понял. нас для того, чтобы доказать, что да. человек виновен, должен доказывать человек, который составляет протокол. Нет тот человек, кого привлекает к ответственности, должен говорить, что я защищать, оправдываться. Ну, да. а, а мы должны доказывать. Человек Мы не докажем. Почему? Потому что вы... точно так же, вот, к примеру, есть э, человек, когда доедет, нарушает скорость, скорость. Фиксируется прибором который утвержден законодателем, ну, что имеет им право заработать. Проект, да и... Совершенно верно. Раз в год он проходит поверху, госповерху, метрологии стандартизации, и после этого им пользуется. Вот точно мы даже это все понимаем. понимаем, да. Мы это все понимаем. Как мы просто... можно вот сейчас? Да. Вы не через ЮГОК ездите на работу? Нет, я не через Нет, а через ЮГОК я езжу на работу. Я езжу, и не поверьте, возможно. я ж... Э, то, что на работу, будем так говорить, я не езжу на его, знаешь, по городу тоже езжу. Хорошо, согласны, с нами. Как мы будем выходить из этого положения? В первую очередь, согласно вот этого письма, мы заберем его. Мои инспектора поедут, встретятся с руководством, дадут им предписание, что запретить. И опять же, согласно того, как вот есть, что запретить использовать транспортные средства. Их, которые превышают вес И согласно того указания Последнего обл. автодора Что использование автомобиля Которое нагрузка более 28 тонн и нагрузка на более 7 тонн Использовать только когда температура не выше 28 градусов mm -hmm. Это есть и в городе настрой, yeah, Постановление yeah. Городского mm -hmm. и Или же Использовать ночью Они Послушайте, вам дадут отписку Что они не нарушают законодательство Но на самом деле есть факт подтверждающие нарушения то есть это перегрузы есть, есть дополнительные базы, где не перегружаются. За счет этого они проводят разного рода манипуляции, понимаете? Здесь нужно конкретно, нам нужно понимать, какие шаги вы вот предпримете по решению этого На данный момент. первый шаг это будет вот этот, Вы знали, во-первых, что севок есть транспорты перегруженные там дорога в плохом состоянии. И что, дорога в плохом состоянии? Под э, я... вот ваши, инспектора, я искал, я ваши знаю. инспектора, вместо того, чтобы предотвращать этого, чтобы дальше не разбивали дороги, они стоят до ЮГОКа, где хорошая дорога. Вы понимаете? Пускай они перенесут свой пост или как вы там. Пускай станут на плохой дороге и ловят, кто разбивает дороги эти грузы. Но они стоят там, по скорости подожди, ловят. Почему подожди, они не стоят? Подожди, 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 подожди. Там, где инспектор стоит, у него есть первый документ, который он согласно привязки к этому местоположению. но 50 это метров стоят. это, допустимость такая. Тем более на автодороге его. Они у он моста стоят, а очень, за мостом... очень редко, очень редко работают очень редко. Очень редко. редко, они не работают. Могут, они на бок работают постоянно. Вы понимаете, Дома стоят даже. Это Николаевская, знаете, Николаевская, трасса. Нет, так, почему, почему не замечают? Вот, вот идут переговоры. Потому, потому что, что я что что говорю. У нас есть что видео что факты. Я говорю, я понимаю.